Азамат Уразматов в течение 2 лет не может вернуть обратно свои деньги в размере $2600. 2 года тому назад он отправлял Венере Мамбетовой деньги, у которой есть своя частная контора в Корее, Кыргызстан. По идее, она должна была передать высланную сумму семье Уразматова. Я мог бы в то время перевести и через банк, но тогда услуги были дорогие. К примеру, за $1000 взималась комиссия в $70. У Венеры было $15-20. Поэтому я переводил через нее. Джанболот Ибраев, житель Нарынской области, работал в Южной Корее нелегально и в связи с этим не имел возможности высылать деньги. Поэтому он и обратился к работникам этой конторы. Офис находился в районе Намдэмун города Сеул. Те отправляли средства и при этом оставляли себе комиссию за услуги. Однако это продолжалось недолго. В один день эта мини-компания перестала отправлять получившие средства в Кыргызстан. В последний раз Джанболот отдал $2800 для отправки. Но, скажем так, денежная посылка так и не нашла своих адресатов. В последний раз тут, в Кыргызстане, погиб мой дед. И тогда я хотел перевести родным деньги, но они не дошли. Поэтому очень был зол. Мы работали на стройке, работа была сложной. Нам деньги доставались с большим трудом. Пострадавшие также уверяют, что уже слышали в свой адрес от этой женщины угрозы за то, что они просят вернуть свои же деньги. Я не работала незаконно. Потом, когда узнали, что люди без регистрации проводят деньги, меня оштрафовали. Вся информация о переводах лежит в архиве. Никто не может их получить. Обе стороны уже обратились в Ленинский суд, и на данный момент идут следственные мероприятия. Аида Матбекова, Мирлан Абдылдаев, Нью ТВ.